Вторая серия. Ну как можно их гонять? Ну блин. Бля, какой-то сокол отмороженный. Молодой. Да ну он заколебал. Посмотри, что творит. Взял все-таки, да? Наконец-то. Ты достал уже. Эть, блядь! Двоих поранил, одного все-таки взял. Сука, урод. Куда же он его понес, блядь? Плохо взял, вырвется. Плохо взял, блядь. Понес. На речку. На речку понес. Ну как их? О, понес. А ну-ка. А эти нет, чтоб сели, они... Ля, что он его носит? А, за ним какие-то сороки привязались. О, может сороки отобьют его. Может сороки отобьют, не. Он понес на завод Шевченко. Вот скотина. Ну вот как будет. Куда же он его понес? Сейчас посмотрим.